Добрый день. Решила сделать расклад для вас. Стучит, гремит, на пороге стоит. Отвлечемся от военной темы. Да, настроение у людей не очень. Настрой не очень. Все равно впереди Новый год. Впереди праздники. Настраивать себя нужно самому. Понятно, не будет праздничного настроения на улицах, иллюминации. Дома не всегда получится сделать иллюминацию, но праздничное настроение можно себе задать. Мы сегодня смотрим не по городам, а выберите свой вариант. Ну, попробуем так. Стучит, гремит, на пороге стоит. Сделаю несколько серию раскладов, ну, как личного характера, скажем так. Опять же, как настроено ваше подсознание. Выберите свою рубашку по цвету, там, по счету, как хотите. Оно притянет именно тот вариант, который и информацию вы получите именно ту, на которую вам необходимо на данный момент. Не больше, не меньше. То, что вам больше всего сейчас нужно получить информацию. Вот, понятно, что для всех не могут быть 4 варианта, для всех подходить. Ну, давайте попытаемся. Кому-то все равно это подойдет, тому, кому больше всего это необходимо. Итак, вариант номер 1. Ой, тут начинается падание. Вариант номер 1. Для тех, кто выбрал вариант номер 1. Стучит. Что стучит? Стучит сила. Если вы больны, идет выздоровление. То есть здоровье крепкое, нормально. Это если по физическому здоровью. Может быть, приложение для некоторых может отыграться так. Сила действует больше, чем вы. Ну, принуждение к чему-то. Сила. Либо для того, чтобы приложить усилия, чего-то добиться, нужно приложить усилия. Но мы давайте посмотрим дальше. Гремит. Перемена. Старший аркан. Видите, 2 старших аркана. То есть для тех, кто выбрал этот вариант, ну, как бы такой, может быть, какой-то поворотный, очередной поворотик в судьбе. На пороге стоит еще один старший аркан. Ну, я думаю, этот поворотик уже больше. На пороге стоят какие-то соблазны. Перемена в судьбе. Да, колесо фортуны поворачивается. Для того, чтобы повернуть колесо фортуны, изменить что-то, нужно приложить силу. На пороге стоит. Это то, что ожидает. Некие соблазны. Может быть, некие связи, которые принуждают вас. Вот сила. Принуждают вас к чему-то. Ну, давайте посмотрим. Дверь откроет. Туз мечей. Ну, возможно, у вас хватит силы разорвать эти связи, которые несут соблазны, которые вам уже не нужны. То есть это освежающий душ. Это могут быть разрыв связи, это может быть даже какой-то междусобойчик, может быть скандальчик. Может быть принятое решение разрубить Гордеев узел. Дверь закроет. Ну, прошлое. То есть прошлое у вас закроется. То, что было в прошлом, оно закроется. Все дела покроет. Дом, семья, может быть коллектив. И сердце успокоит. Это Иерофант. Здесь у нас карт мало, но много старших арканов. Еще раз подтверждаю то, что для тех, кто выбрал первый вариант, здесь идет какая-то поворотная ситуация. Поэтому обратите внимание. Прошлое, дверь закрывается. Дела все дела покроет. Ну, какое-то событие, коллектив может быть. Может, вы вернетесь в свой дом. Это карта еще дома. И дома, праздника в доме. И сердце успокоит. Это может быть молитва, правила, традиции, направление, мудрый совет, мудрый советчик. Вот такая вот история у меня получилась по первому варианту.
ну, как бы совет, мы тут карт не рассматривали, хотя на дне колоды, видите, двойка жезлов, рассмотреть разные варианты. То есть, ну, задержка, некая задержка может быть. Все нужно рассмотреть. Потому что, доказывая что-либо или что-либо делая, ну, это горечь ненужной победы. То есть рассмотреть варианты. Ну и устремления. В принципе, неплохо. Если те связи, которые были, они отягощали вас, вот, то на данный момент они разорвутся. И вы приложите к этому усилия. Так, вариант номер 2. Не помню, какую колоду я брала. Ну, рубашки вы запомнили. Давайте посмотрим на вариант номер 2. Хотелось вроде как по порядку положить, но могу перепутать, конечно. Так, для тех людей, кто выбрал вариант номер 2. Стучит. Ну, я бы не сказала, что что-то стучит. Что-то делать вы не готовы. Предлагаются разные варианты, вот, но вы не готовы. Для некоторых может быть проиграться, стучит, то есть это получение удовольствия. Получение удовольствия физического, наслаждения чем-то, может быть полученным результатом. Ну, и эта карта неготовности. Гремит к делам. Работа, дела, какие-то деловые встречи, может быть. Ну и в то же время это труд, ну, скрупулезный такой. На пороге стоит. Разочарование. Ну, больше, скорее всего, наверное, здесь эмоциональная дама или эмоциональный человек выбрал этот вариант. Разочарование чем-то или кем-то. Недовольство, может быть. Дверь откроет. Карта Иерофанта. Правила, традиции, покровительство высших сил. То есть будете обращаться, и вам будет дано. Дверь закроет. Какое-то сопротивление чему-то. Это может быть ревность, может быть борьба, отстаивание своей позиции, отстаивание своей территории, своих интересов, своего пространства жизненного. Может, с кем-то придется поспорить, кому-то что-то доказать. Все дела покроет. Но эта карта, дополнительный аркан, это манипуляция. То есть, либо вам придется кем-то очень жестко сманипулировать, либо будут вами манипулировать, и вы этого даже не заметите. Поэтому сюда сейчас дополнительное кинем. Все дела покроют. Что это за манипуляция? Кто это? Что это? Кто это? Все дела покроют. Это принятое решение. Карта принятого решения. О расставании, может быть. Или может быть что-либо закончить. Решение уже по этому вопросу уже принято. И, скорее всего, вы будете кем-то манипулировать, захотите сманипулировать кем-то, но вряд ли у вас получится. Поэтому, если вы надумали с кем-то поссориться, что-то доказать, если это ваш мужчина, да, вот, то вряд ли у вас получится ним сманипулировать. Он уже решение по отношению к вам и какого-либо вопроса уже принял. И будет на этом стоять. Вплоть до, ну, если вы не согласитесь, там не найдете компромисс, это вплоть до разрыва. И сердце успокоит. Ну, сами себе успокоите сердце с чисто математическим расчетом. Вот так. Либо это может быть дама, которая вас успокоит. Весы, близнецы, водолей по гороскопу. Сердце успокоит, но то есть вам расскажет какое-то рациональное решение вашего вопроса. И здесь на дне колоды карта двуличия. Вот. Поэтому будьте внимательны. И с этой дамой, которая вам сердце успокоит, если это вы сами, то, скорее всего, в вашем есть окружении человек, который носит маски, двуличен по отношению к вам. И здесь еще карта дьявола. В принципе, да.
Так, вариант следующий у нас. Вариант номер 3. Мне такое ощущение, что я все колоды поперепутывала. Ну, ладно. Вариант номер 3. Стучит. Ой, получение результата, получение неких шансов. Карта замечательная, туз пентаклей, исполнение желаний и материального характера в том числе. То есть, если вы хотите к зимним праздникам получить какой-то подарок, вы его получите. Гремит. Ну, какой-то рыцарь, который к вам мчится. Либо воздушная стихия, весы, близнецы, водолей, с разборками. Либо некий человек, который хочет в чем-то разобраться, немножко агрессивен по отношению к вам. На пороге стоит. Ну, это мечты, 9 кубков, получение удовольствия. Но и это в то же время карта неготовность к каким-либо действиям. То есть сейчас все хорошо, все замечательно, все прекрасно. Наслаждение я получаю сейчас, а что-то делать я не готов. Дверь откроет или не готова? Дверь откроет. 7 пентаклей. Но эта карта длительного времени, придется что-то подождать. Для того, чтобы вы получили результат какой-либо, вы должны подождать и приложить усилия. Вот такая вот интересная карта. Вот смотрите, девушка выращивает цветок, да, в горшок поливает, но результата еще пока нет. Тот, который она бы хотела, еще не получила. То есть это карта получения результата, длительности времени. И еще, давайте глянем, не дополнительно, это может быть счетность усилий. Нет, это получение результата. То есть для того, чтобы получить результат, для того, чтобы получить материальный результат, нужно приложить усилия. Это касаемо материального. И помощь, может быть, на которую вы рассчитывали, вы ее получите, только немножко позже. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет. Ну, это хорошо, что двери открываются для получения материальной прибыли. Дверь закроет. Карта Солнца. Ну, в принципе, могут закрыться какие-то теплые дружеские отношения, я бы так сказала. Ну, самым идеальным образом. Все дела покроет, вы сами, и сердце успокоит. Ну, погрустите. Либо все дела покроет, либо вы сами знаете, как это все сделать, применить и получение изобилия прибыли. Либо вам женщина старшая, чем вы, поможет. Ну, в чем-то вы взгрустнетесь. Может быть, из-за того, что закроется вот это солнышко, да, вот эта теплота, какие-то теплые отношения. Может быть, ну, это что-то хорошее, что-то новое, да. Это какой-то творческий порыв. Если вы занимались творчеством, ну, может быть, остановка будет в этом деле. Ну, и немножко вы разочаруетесь. Может быть, прибыль вы рассчитывали больше получить, но получите меньше. Вот такой вот получился у нас вариант. Здесь карта 13-й аркан смерть на дне колоды. То есть это будут перемены. Возможно, они для вас, они уже созрели давно, но для вас они могут быть болезненными и неожиданными. Но, тем не менее, карта силы, вы с этим все справитесь. На это у вас сила есть. И 4-й вариант. Давайте посмотрим 4-й вариант. Итак, стучит. И здесь туз пентаклей. Отлично. Исполнение желания. Шанс, который дается свыше, исполнить это желание. Но хочу еще добавить, вот но, да, это но. Шанс не бывает бесконечным. То есть используйте этот шанс на полную катушку.
И вот в предыдущем раскладе, да, шанс дается, может получение подарков, получение прибыли, но по итогу девушка будет разочарована. Ну или третий вариант, да, или мужчина, кто там будет смотреть. Был человек разочарованный, то есть, ну, мало ему показалось, или подарок не тот. Ну, вот такой вот. Но эта карта очень хорошая. Гремит. Надежда, исполнение желания, надежда. Вот надежда, если мы на что-то надеемся, это энергия будущего. И желание, мало того, что шансы даются, и надежда ваша исполнится. Ну, я так немножко отвлекусь. Вот смотрите, наступили такие времена, что нас лишают надежды. Надежды на будущее. Мы не знаем, что будет. В неопределенности живем, в зависшем состоянии. То есть кто-то ворует наше будущее. Лишая нас надежды, кто-то ворует наше будущее. На пороге стоит. Что стоит на пороге? На пороге стоит работа, дела, вот, скрупулезность. Ну, может быть, какая-то монотонность. Дверь откроет. Успех. Любовные отношения. Успех может быть в любви. Дверь закроет. Возможности, способности, реализация этих возможностей. Ну, какая-то реализация, какие-то дела. Все дела покроет. Мечты. И сердце успокоит. Ну, смотрите, все дела покроют мечты. Вы будете о чем-то мечтать, но оно, может быть, не исполнится. Почему? Это еще карта потери почвы под ногами. То есть все дела покроет, вы размечтаетесь, ну, может, вы на какое-то длинное будущее намечтаете. Ну, а сердце успокоит некая ссора, может быть, склока, может быть, неприятное известие, может быть, вот, шпион-наблюдатель, может, вы за кем-то проследите и успокоитесь. Такое тоже может быть. В принципе, расклад классный. Вот такие вот у меня получились раскладики. Пишите еще свои вопросы, какие бы темы хотели рассмотреть. Вот. И свои пожелания.